Теперь давайте прочтем. Я хотел бы поделиться некое наставление в свете того, что Бог дал и дает нам. Аллилуйя. Давайте откроем Писание и прочтем 1 Коринфянам, 1 главу. И я читаю с 5 стиха. Аллилуйя. Апостол Павел говорит: непрестанно благодарю Бога моего за вас, ради благодати Божией, дарован вам во Христе Иисусе. Потому что в Нем, во Христе, вы обогатились всяким словом и всяким познанием. Ибо свидетельство Иисусова утвердилось в вас, так что вы не имеете недостатка ни в каком даровании, ожидая явления Господа нашего Иисуса Христа, который утвердит нас до конца. Аминь. Павел наставляет одну церковь в Коринфе. В основном некоторые послания апостолов и более точно апостол Павла, которые мы имеем в Библии, адресованы как послания или как письма к церквам. Преимущественно те церкви, которые апостол Павел с командой, совершая миссионерство, они открывали. И когда он мог отсутствовать, потому что он не был пастором этих церквей, он был как бы главный открыватель, но потом пасторы там пошли другие люди, потому что он как апостол, как учитель, он часто передвигался и часто бывал в тюрьмах, поэтому не получалось посещать эти церкви часто, поэтому они могли писать письма, которые мы сегодня называем послания. И одной церкви, которую они создали в Коринфе, Коринфской церкви, и мы читаем имена, он пишет. Вы заметите в Библии, послание апостола Павла к Коринфянам, это самое большое послание. Другие послания апостола Павла по сравнению с этим посланием поменьше, а другие вообще еще миниатюрные. Вот. Почему? Логика у апостола Павла заключается в том, что чем больше проблем в церкви, чем длиннее послание. Потому что приходилось ему писать о разных проблемах, чтобы помогать и подсказывать, как им решать. Чем больше, когда мало проблем в церкви, тогда он мало писал. И писал более такие глубокие вещи, как послание к Колоссянам или послание к Ефесянам. Это более зрелые церкви, там были более-менее мало проблем в то время. Проблемы потом еще появятся, поэтому Иисус будет писать им уже в книге Откровения. Но в данном случае мы видим, что Коринфская церковь в Коринфе, это была очень большая церковь, очень мощная церковь, и очень Дух Святой двигался там очень сильно. Аллилуйя. Но, к сожалению, где есть люди, всегда бывают проблемы. Мне кто-то сказал, если эта церковь была Господня, если Иисус действительно в этой церкви, проблемы никогда не могли быть. Вы что? Такой церкви нигде не найдете. Кто-то сказал, если бы в Америке там все хорошо в церкви, кто вам так сказал? А в Африке, наверное, успокойся. Не найдете это нигде. Почему? То, что Бог находится с нами в церкви, еще не гарант, что там не будет проблемы. Вы меня не верите? Хорошо. Давайте посмотрим. На небе, особенно третье небо, принадлежит Господу. В Библии написано, Бог есть огонь поедающий. Он блистающий святости. Вообще, он все плохое поглощает или вытесняет себя. Небеса наполняют его славой. Хорошо. Теперь посмотрим. Книга Откровения и книга Иова дает нам точное понимание. Несмотря на то, что там Бог заполняет все, святость его повсюду, ничего нечисто не будет там. Сатана, который написан в Библии, находится рядом с Богом.
еще даже хуже, стояли перед ним. В книге Иова написано, сатана приходит, между прочим, наряду с другими ангелами, стоит перед Богом. Бог спрашивает: Люцифер, откуда ты пришел? Да я землю обходил. Все взвешивали, все искушали. А ты заметили там, они разговаривали лицом к лицу. У меня вопрос, это нечистый. Что там делает перед Богом? Вообще огонь поедающий, проглотили бы его. Нет, не проглотает. Но там он находится. И приходит туда часто. И клевещет. И говорит злой о Григоре. Говорит злой о Нине. Говорит злой об Александре. Говорит злой. Клевещет постоянно. Как Бог позволяет? Но съесть его, разрушить его, не знаю как. Бог говорит: нет. Там, главный офис Бога. Но несмотря на это, сатана имели право приходить туда. Стоять перед Богом, разговаривать с ним. И еще иногда нагло лгать. И вы думаете, что на земле, даже когда Бог с нами, не могут быть проблемы. Конечно, хорошо, когда их нету. Сегодня будем учиться, чтобы их не было. Аминь. Но увы, иногда. А еще, увы, часто бывает и могут быть проблемы. Разные причины бывают из-за того, что бывают проблемы в церквах и между нами. Поэтому отсутствие проблемы вообще не бывает. А если мы думаем, что если там Бог есть, проблемы не должны быть, то мы лежим в себя, такие церкви на земле нет. Наверное, будут на небе. Не знаю. Может быть. Но на земле их нету. Будут на небе, как один народ. Апостол Павел пишет этой церкви, и мы должны понимать, что много проблем были там, и много перспективы Божьей, из-за чего апостол Павел писал им. Но то, что я читал, мы делаем акцент на некоторые моменты здесь. Он говорит, чтобы вы не имеете недостатка ни в каком даровании, ожидая явления Господа Иисуса. Аминь. Он говорит о даровании. Он говорит о благодати Божьей для служения. Он говорит о служении. Итак, это одна из церквей, которую апостол Павел курировал с командой, которые были очень богаты дарами. В церкви, Коринфской церкви, проявлялись сверхъестественно, очень сильно. Мне казалось раньше, если там проявлялся сверхъестественно, конечно, там будет страх Божий, как у Корнилия, мы читали раньше. Там вообще грешить невозможно, потому что и пророки видят, и сновидцы видят, и целители. То есть как? Но это одна из церквей, где было очень много проблем. Слава Богу, что сегодня таких церквей в России нету. У нас меньше проблем. Но у них было много проблем. Очень много. Очень много. Между прочим, апостол Павел сначала благодарит Господа за эту церковь. Он знал, что они там творят много чего неправильно. Но он благодарит Бога и называет их святыми. Святыми, святые в Коринфе. Вот посылание вам, чтобы помочь вам. И он говорит: благодарю Бога, и я знаю, что у вас нет недостатка в даровании. Много помазанников в вашей церкви. Много людей могут пророчествовать. Много людей могут говорить тайны. Много людей могут проповедовать. Много людей пойдут в мир, покоряют народы веры. У вас много различных дарований, и вы богаты в этом плане. Апостол Павел часто использует выражение, что мы были богаты на всякое доброе дело. Или во всем, как мы читали, были богатыми. То есть Бог обогащает нас, обогащает людей и церкви по-разному. И у Бога есть стратегии. Когда Он в чем-то, Господь дает благодать и обилие благодать, Он смотрит. Если мы верны в малом, Он добавит эту благодать. Обогащает нас в этой сфере. Но слово «обогащать» не всегда говорит о деньгах. Так что, хорошо? Обогащать нас в этой сфере. И когда он видит, что мы стараемся с Божьей помощью, да, мы прилежны в этом и приносим добрый плод, тогда Бог говорит: ага, правильно. Тогда Он начинает смотреть еще какую-то другую сферу нашей жизни или жизни церкви и начинает что-то давать.
Если мы идем дальше, учимся, трудимся, и мы верны, прилежны, приносим добрый плод, он добавляет. Имеющие будут давать еще. И потом он видит достаточно, они пошли дальше. Он смотрит на следующие сферы, которые страдали в жизни человека или в церкви, он дает благодать. И он смотрит, как Бог так работает. Я могу это показать вам в Библии. Бог не работает так, что ты благословен со всех сторон сразу. Нет. Некоторые благословения Бог выскажет, но они еще не сбудутся. Он даст сначала в одну сферу, и он будет смотреть, как ты прилежно приносит добрый плод в этом плане. Поэтому, когда Бог начал обогащать дарами, это значит, в некоторых сферах мы были уже испытаны, и мы принесли добрый плод. Это пророческое слово, если вы так хотите принять. Если Бог начинает двигаться в церкви, чтобы они обращали внимание, Бог начинает поднимать людей с дарами, значит, мы сдали экзамен в других сферах, где Бог что-то давал нам. Мы с прилежностью были верны, старались, и Бог видит, что молодцы, у них получается. Значит, я могу еще доверить им что-то другое. Бог всегда так работает. Бог всегда так работает. Поэтому благодарим Господа за то, что вы во многих сферах сдавали экзамены Богу и получили 5 с плюсом. Поэтому Бог начинает сейчас обогащать вас дарами. Это не значит, что не были дары до этого. Были. Но проявления, некоторые пророческие дары начнут или могут усилиться. Потому что Бог видит, что и там вы были верны, прошли экзамен. Значит, Бог и так далее. А потом придет другая сфера. А потом и так Бог обогащает человека или церкви в разных сферах. И в то время церковь Коринфе были уже богаты дарами. И преимущественно в той церкви были дары пророческие. Эта церковь славилась тогда, в то время, потому что там дары пророческие высвобождались очень сильно. Движение духа было очень сильно. Но, несмотря на это, конечно же, были некоторые проблемы. Но из-за того, что были проблемы, Павел не сказал, не хочу слышать, что вы там пророчествуете. Нет. Он не сказал, дьявол вам дал эти дары. Нет. Он сказал, я буду еще подсказывать вам, чтобы вы знали, как жить и как служить с этими дарами. Аминь. Слава Господу. Слава Господу. Пусть Бог обогащает каждой поместной церкви по-своему, по воле Божией, и еще и дарами Духа Святого, и дарами служения, которые не очень хватает в России, пятигранное служение, и дарами Духа Святого, которые не во многих церквах проявляются. Иногда считают, что есть церковь, где должны быть дары Духа, а есть церковь, где не должны быть дары. Нет такого. Это благодать Божия, которую Бог желает дать всем. Но Он не дает, Бог не торопится. Он всегда с чего-то начинает, а потом начинает доверять нам и то. Если мы идем правильно, а потом начинает доверять и то. Если мы идем правильно и во всем, Он испытывает нас время и ожидает Он плодоношения от нас. Итак, вывод здесь какой? Апостол Павел благодарит Бога за них, что они святы во Христе Иисусе. Он рад за то, что они обогащены дарами, но в то же время он берет много времени, чтобы послать им послание, письма, где он может подсказывать им некоторые вещи. Почему? Потому что мы должны понимать, что всякая благодать от Бога, всякое дарование от Бога, это на дело служения. Скажи, дело служения. Конечно. На земле, в духовном измерении, есть 2 царства, которые управляют физический мир.
эти два царства, они противостоят друг другу. Конечно, они не одинаково по силе и по власти. Царство Божие больше. Но несмотря на то, что Царство Божие больше, сильнее, все равно Царство тьмы пытается поглощать людей, разрушать людей и все. Главный офис Царства Божия – это церковь. Когда Иисус пришел, Он сначала не принес церковь. Он принес Царство Божие. Поэтому самая первая проповедь Иисуса, как евангелизация, была основана на высказывании, которое звучит в Библии. Покайтесь, ибо приблизилось Царство Божие. И когда Царство Божие было установлено, как начаток на земле, фундамент, тогда Иисус заговорил о церкви, которая является экклезия, собранная из этого мира, прощены, омыты кровью агнца, обогащены именно благодатью Господа, многогранности, чтобы утверждать и распространять Царство Божие. Поэтому, чтобы Царство Божие утверждалось и вытесняло Царство тьмы, покорять народы верой, чтобы Царство тьмы отпускало людей, церковь становится центральным инструментом в руках Иисуса. Поэтому о церкви Иисус сначала скажет, первое откровение: «Я создам церковь мою, где в Царство Божие, и врата ада не одолеют». Он заговорит сразу о конфронтации, потому что церковь – это главное орудие Бога в Царство Божие, чтобы вытеснять Царство тьмы и забирать людей оттуда в Царство Божие, и чтобы они укоренялись в церкви. И поэтому Бог обогащает церкви много различной благодатью, чтобы мы совершали этот труд успешно. Аминь. Поэтому дары, которые Бог дает, это не для самолюбования. Дары, которые Бог дает, это не для показухи. Дары, которые Бог дает, не для того, чтобы ты был известен. Дары, которые Бог дает, это способность сверхъестественная, чтобы мы, как церковь, в единстве могли совершать волю Божию, преодолевав проблемы, которые Царство тьмы приносит. Аминь. Чтобы люди в церкви утверждались. И чтобы некоторые, через этот напор, мы могли забирать людей в Царство тьмы, приводить в Царство Божие. Скажи аминь. Дары – это стратегические инструменты. Поэтому они в церкви не должны ссорить нас. Наоборот. Церковь Коринфе, они не знали это. Они разделялись там по дарам. Одни видящие, а другие слепые. Они разделялись там по выборам. Мы Аполлосовы, другие Павловы. Они разделялись там. Павел говорит: вы что? Я благодарю Бога, что вы святые. Я благодарю Бога, что Бог обогащает вас. Но вы не тем занимаетесь. Вы не тем занимаетесь. Церковь, Библия говорит, апостол Павел говорит, мы как тело. В одном теле есть разные органы. Есть внутренние органы, есть внешние органы. Но все органы нужны для правильной функциональности и жизни тела. Правда? Между прочим, у каждого тела, у каждого члена или органа есть свои функции в теле. То, что делает глаз, не то, что делает ухо. И Павел говорит, ухо не может сказать, что я круче в этом теле, и я главнее. Глаза скажут, а ты главнее, хорошо, мы не будем смотреть. Посмотрим, что будет с этим телом. Ты теперь отвечаешь за все тело. Или если глаз скажет, я видящий, не видишь видение, ты не христианин. Все. Меня однажды спросили, Григорий, а ты каждый день видишь видение? Я говорю, да,
Нет, редко. Как ты можешь быть пастором? Там написано, слепой не может вести слепых. Так что, Григорий, тебе надо исцеление от духовной слепоты. Я говорю, освободите меня, пожалуйста. Не часто. Потому что Иисус не об этом говорил. Не о видении Он говорил, а ведение. Это другая вещь. Пастор имеет ведение. Мы можем иметь видение, но мы можем не иметь ведение. Каждый член в теле делает свою работу. Но и работа глаз, работа уха, работа ноги, они должны как бы дополнять, действовать совокупно вместе. И только тогда, например, если взяли эту штуку, положили вот сюда, и потом мне позвали, скажи, иди возьми это, как называется? Планшет, да? Если глаз скажет, ухо, ты лучше, хорошо, глаз скажет, мы не будем смотреть. И ухо слышит, иди возьми планшет. Да. Планшет не разговаривает. И ухо не может знать, где планшет. Он слышал, но не может знать. Оно слышал, но она не может знать, где находится. Кто ему поможет ему? Глаза. Поэтому ухо не больше глаз. Они одинаково важны. А если глаз скажет, мы с ухом крутые, а другие там звать их никак. Руки, ножки. Руки скажут, да хорошо. И ноги скажут, мы никуда не идем. И что будет? Они будут слышать, будут смотреть. Если только будет телепатия там. Эта штука не поднимется сюда. Не там лежит. Только они скажут, мы поняли, что мы без тебя ножки, мы не можем топать туда. Давай, потопай. И ножки пойдут. И придут, они скажут, вот видите, только я могу привести вас сюда. То я главный. Потом скажет, ты главный. Руки скажут так, мы атрофированы, ничего не делаем. Ничего не получается. Попросят прощения. Скажи, попросят прощения. Скажи, ты нам нужен. Вы нам нужны руки. Скажи, хорошо. И рука тогда возьмет. Совокупно тело живет. Тело – это церковь. Когда ты знаешь об этом, гордости в связи с обогащением дарами улетучивается от тебя. Это исключено, не может быть такого. Ты же понимаешь, что без других ты ноль. Я это демонстрировал. Это очень просто. Ты ноль. Ты можешь мечтать о себе сколько? Ноль все равно. Мы должны быть находиться в теле и зависеть друг от друга. Это называется взаимозависимость. Бог – это Бог свободы. Аминь? С одной стороны. Но Бог – это Бог, который любит, чтобы люди были в зависимости. Да. Мы должны зависеть от Него. Мы должны зависеть от Бога. И мы должны зависеть друг от друга. Взаимозависимость. Здесь не о плохой стороне зависимости идет речь, а о хорошей стороне. Если человек независимый, то это проблема для церкви и для Бога. И когда мы читаем одно из местописаний, также Коринфянам, 1 Коринфянам 12 главу, 14 стих, там написано, тело же не из одного члена, но из многих. И потом идет то, что я говорил здесь. Если ухо скажет, что я главный, если глаза скажет, что я главный. Павел говорит об этом. Он учит их о дарах. Но смотрите, какие примеры он берет. Хорошо, я буду закругляться. О чем я хотел еще как бы провозгласить перед Богом для назидания всех нас. Когда в церкви Бог начинает обогащать нас,
или давно обогатил, но теперь решили, чтобы это движение началось бурно, это хорошо, и мы не должны это бояться. Хотя, иногда могут быть проблемы из-за того, что мы порой не знаем и не считаемся с тем, что говорит Писание. Писание – это мерило. Пророчество не бывает мерило. Видение не бывает мерило. Пророчество – это мерило отвес, чтобы стена не пошла боком. Когда тут есть те, которые строят, да? Ну, я, конечно, не строитель. Держат отвес. Но сегодня отвес уже не держат, там по-другому, да? Чтобы угол не пошел туда, куда надо, куда нельзя. Это Слово Божие. Итак, Слово Божие помогает нам знать, чем бы не были мы одарованы Богом, как этим пользоваться. Но сейчас мы не будем говорить о людях, которые Бог использует в некоторых дарах. Хотя я уже чуть-чуть что-то сказал, так что гордость вообще исключена может быть, когда ты понимаешь логику Бога. Я хотел бы говорить чуть-чуть о нас, как церковь. Когда я член церкви, подобно здесь или в другом месте, и вдруг в церкви Бог движется через разных братьев, разных сестер, которые пророчествуют, которые видят видение, которые исцеляют больных, изгоняют бесов, и то, и другое. Как же мы, как церковь, ну, я обычный член церкви, прихожу в церковь и смотрю, что там происходит, подходит ко мне, начинает, я вижу на тобой и то, так говорит Господь. Как все это вмешать? Как к этому относиться? Как? Первое, мы должны понимать, что это все от Господа есть богатство нам в духе. Аминь. Иногда вначале все может выглядеть, как будто бы не Бог там. Кто знает? Когда ребенок маленький рождается, мне сказали, я не видел, мне сказали, что переполнены морщинами. Вот такой вот. А потом, через несколько дней, разглаживается. Правда, да? То есть, некоторые мамы смотрят, это он и ожидал его. Он такой, не такой, он такой сморщенный. То есть, если что-то начинается не очень, как нам кажется, правильно, мы не должны сразу поставить крест. Как воспринимать все это? Проявления бывают разные. В Библии написано. Действия Бога бывают разные. Иногда это кажется, что, Господи, что тут творится? Иногда скромно, а иногда очень нескромно. В Коринфе так было. Мы не первые. И не последний, я думаю. Всегда это было и будет. Как к этому относиться? Первое, что мы должны делать? Мы должны благодарить Бога. Что мы помилованы во Христе Иисусе, и Бог начинает доверять нам некоторые дарования. Аминь. Аллилуйя. Второе, надо понимать, что если Бог дал брату определенный дар, мы говорим, о, Бог дал этому брату дары. У него дары пророческие, у него дары. И брат так посмотрел, это был просто пример. Но пусть это будет не пример. Хорошо? Дары видит пророческое сновидение. Отныне у вас начнется. Однажды я молился за людей, а один там стоял, чтобы держать людей, если что-то там такое не очень ожидаемо произойдет. И я взял, там человек чесались глаза. Я взял рубашку, я говорю, Господи, как молиться? Я уже не знаю, как молиться. Я кинул это пиджак на него. Но он сделал вот так, и я не попал. И пиджак попал в Сергея в лицо. Сергей говорит, пастор, при чем тут я? Я говорю, откуда я тебя не имел в виду. Он говорит, ну скажи что-нибудь. Он знает. Я говорю, хорошо. Отныне будешь видеть видение. Я говорю, пастор, я не знаю. Я вижу видение. Я говорю, это удивительно. Как это возможно? Я никогда не видел видение. То есть это нормальная вещь, это обычная вещь. Пророческие сны. От сегодняшнего дня. Я отвлекся.
Начинается. Сейчас я приду в себя. Хорошо. Напомню. Просто сейчас, когда я говорил, я увидел в духе человека, у которого есть проблемы с глазами, и глаза как бы чешутся. И когда я сейчас говорю, я посмотрел там, я увидел человека, который делает вот так. Господь сказал мне, что это человек. Мужчина, от сегодняшнего дня ваши глаза исцеляются. Неважно, какая проблема в глазах. Это заболевание уходит. Возложите руки на ваши глаза. Во имя Иисуса, пусть помазанный сирен входит в эти глаза. Я запрещаю эти проблемы навсегда во имя Иисуса. Откройте ваши глаза. Проблемы уходят. Господь Иисус исцеляет тебя. Господь исцелит тебя. Я видел эти глаза в духе только что. Господь исцелит тебя. Все будет хорошо. Все будет хорошо. Прямо сейчас изменение начинается. Оно будет чесаться меньше, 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 потому что у тебя была инфекция в глазах. Господь исцелит тебя. Во имя Иисуса. О чем я говорил? Так, хорошо. Сейчас. Да, спасибо. Вот. То есть, мы понимаем, да, то есть третий, это то, что мы должны понимать, что проявление Духа через дары – это не сенсация. Она не показывает, что человек выше тебя или выше нас в Боге. Рука выше глаз в теле? Нет. Глаза самое важное, все другие не нужны? Нет. Поэтому надо воспринимать эти вещи спокойно и нормально. Хорошо? Потому что в Библии есть некоторый момент, у нас времени мало, поэтому я не буду читать много местописаний, я буду только цитировать. В Библии есть местописание, где Господь Бог говорит своему первому народу, Он учил их, как воспринимать пророков, например. Там есть одно местописание, где Бог говорит, Второзаконие, 18 глава, 22 стих. Второзаконие, 18, 22. И он говорит, если пророк скажет имени моим, сбудется или не сбудется, а потом говорит, не бойся его. Очень много людей, когда начинают видеть проявление Духа в церкви через брата, через сестру, да, приходит страх. Мы или сначала боимся, что, наверное, это не Бог, непонятно, что с ними творится. Это первый. Или другой страх, что если он пророк, все видит. Может быть, это хороший страх, чтобы перестать грешить. Я приду в церковь, все расскажут. Видели меня под смоковницей, как я грешил. Поэтому, может быть так. А если не так, то Бог сказал, не бойтесь их. У первого народа Божьего, когда Бог понимали пророки, они боялись уже не самого Бога, а пророки. И под этим страхом, когда некоторые пророки говорили, пойдемте туда, они уже не считаясь Божьей логикой, не считаясь Божьим словом, не советуясь с Моисеем, они шли. Почему? А пророк так сказал. То есть они боялись пророка или пророков, они боязни были, как будто бы они уже чуть не с Богом там пьют чай вместе. Поэтому они высшие люди. И еще, если сказали пророк, все, как меня оправдаться, обязательно я должен это сделать. Бог учил их, сказал, не надо. Не надо. Да, я использую их в этой благодати, но они человеки. Они человеки. Вы меня понимаете? Пусть не будет страха, когда Бог доверяет нам какие-то проявления. Самый первый страх, наверное, от лукавого. Будем молиться. Если от лукавого сам устанет, уйдет от нас. А если от Бога, будем получать благо. Но еще, мы не будем бояться пророков. И мы не будем смотреть на людей, которые видят видение, там, изгонять бесов, как будто они такие высокие, они такие с Богом общаются, все. Они такие сосуды. Мне сказали по-украински, сосуды. Они такие сосуды, что нам уже звать нас никак в церкви. Вот они самые главные.
А потом спрашивает Григорий, ты пастор, а ты также пророчишь на каждом шагу? Я говорю, нет, вообще еле-еле иногда. Значит, пусть будет это сосуд рядом с тобой, чтобы он тебе подсказывал, пастору, как тебе быть. Другими словами, еще один пункт здесь. Мы должны стараться не превозносить людей, которые мы видим, что Бог использует их через какие-то дарования. Мы не должны превозносить их. Он такой же, как ты. И она такая же. Правда, я тебе говорю. Такая же, как ты. Только в этом он имеет это благодать. Что такое иметь благодать? Мы не можем иметь то, чего нам не дано. Это не его. Кто дал, он может это забирать. Мне кто-то сказал, дары и призвание не приложены, не забирать. Кто вам так сказал? Вообще-то там речь идет о других вещах. Есть дары служения, которые не забираются. А есть дары Духа Святого, которые забираются. Я могу это доказать в Библии. Возьмите это, передайте тому, кто приносит плод. Это написано. Дары Духа Святого, Бог может сказать так, ладно, Ела, я смотрю, ты не справляешься, нет. Все. И иногда проблема в том, мы как церковь начинаем превозносить этих людей. Когда превозносите людей, которые действуют в дарах, вы огорчаете Господа. Превозносить не его или ее, а превозносить Господа. И благодарить Бога за то, что Бог кого-то использует. Само слово выдает смысл. Использует. То есть Бог использует. Это значит, Он всего лишь как инструмент по благодати Божьей, чтобы делать нам добро. Вот я вернусь к мысли. То есть, если у брата есть этот дар теперь, если этот дар высвобождается и работает, послушай меня, пожалуйста. Послушай. Кто принимает помощь через этот дар? Он, в который дар действует, или нам, к кому дар направлен? Кто? Нам, конечно. То есть, по логике духовно, когда мы говорим, что у брата есть дар, на самом деле у нас есть этот дар через него. На самом деле у нас, то есть в нашей церкви, есть теперь этот дар через него. То есть Бог всего лишь использует и высвобождает этот дар. Хорошо. Очень вкусно готовит. Это что это? Специалист. Если специалист готовит очень хорошее блюдо, использует хорошее кастрюли, и мы сели за столом и кушаем, да? Что важно, когда специалист, когда сестра готовила для людей, что важнее в этом процессе? Люди, которые накормят, или сама кастрюля? В процессе приготовления еды и угощения людей, кто важнее? Ну, кроме того, кто готовит, конечно. Что важнее и кто важнее? Люди, которым мы угощаем, или сосуд, то есть кастрюля, в которой мы готовили. Что важнее? Церковь разделилась пополам. Одни сказали, дорогие кастрюли, другие сказали, гости. Конечно же, гости. Иисус сказал, да, я посреди вас как служащий, который служит. В процессе служения важно того, кому служат, а не инструменты для служения. Поэтому человек, который действует в дарах, как только он начинает действовать, какой бы ни был дар от Бога, воспринимает его как всего лишь инструмент. В этом процессе главный это вы, которым он служит. Но у нас иногда бывает перекос. Кому служат, не важно, а тот, кто служит, он самый главный. Нет. Иисус об этом сказал. Важно тот, кто возлежавший, кому служат. А тот, кто служит, он всего лишь инструмент, который Дух Святой использует, чтобы говорить, видеть, что-то делать. Он инструмент. Поэтому благодарим Бога. Спасибо, Господь, что у тебя такие великолепные инструменты. Я вообще получил исцеление. Слава тебе, Господь. Аминь. Конечно.
Иначе мы начинаем не Бога превозносить, а инструменты. Инструменты сегодня есть, завтра нету. Кастрюли тоже стареют, а потом покупаем новые. Конечно. Конечно. А гости всегда будут. Да, кастрюли стареют. Поэтому Бог надо было сказать: Григорий, так, стареешь, все, уходи. Теперь молодой. Где ты? Теперь ты будешь там пророчествовать. И все. А главное, это тем, кому они служат. Поэтому, почему я об этом говорю? Апостол Павел об этом говорит много. Иисус тоже. Есть крайность, когда приходит превозношение людей. Сосуды. Все мы сосуды. И каждый в своем направлении, а в контексте, чтобы мы все сосуды, или сосуды, да, то использованы Богом по-разному. У одних есть более яркие дары, которые могут проявляться наяву. А другие, они так не могут. Бог использует по-другому. Они скрыты, кажется, что ничего нету, но без него мы не выживем в этой церкви. Конечно. Конечно. Каждый ценен перед Богом по-своему. Поэтому мы не должны превозносить те, которые мы видим, что они наяву действуют. Вот всегда видит, всегда что скажет, забудется. Ну и что? Слава Богу, что это так. Но он всего лишь инструмент. Служили нам Бог Духом Святым. И мы важны, поэтому Бог помнит о нас и служит нам. Аминь. Так что мы не сможем превозносить людей. Это бывает крайность в церкви, где Дух Святой начинает двигаться. Мы не превозносим. Превозносим только Бога. И иногда мы не то, что превозносим людей, но когда, если, иногда бывает, что нам попророчествовали, да, вот, и мы, вот это брат, он не ошибается, сказал слово, или сестра, все, вот это слово становится для нас, как сам Бог. Как там говорят по-русски? Носимся с этим словом пророчеств, которое нам пророчествовали, как со списанное. Скажи, откуда ты русский язык знаешь? Будешь здесь 30 лет, узнаешь все. Меня кто-то спросил: подожди, ты больше 30 лет здесь? Он спросил: а ты здесь родился? Я говорю: нет. Подожди, ты приехал учиться? Если ты больше 30 лет, ты приехал, наверное, не в 10 лет, чтобы учиться в институт. Постарше. А сколько же тебе лет? Я говорю: не знаю. Я ветхий днями, как Иисус. Я сказал: неприлично спрашивать о возрасте. Хорошо. И еще один момент, и будем заканчивать. Мы не будем ходить с этими откровениями, как со списанной торбой. Потому что откровение, не дай Бог, конечно, но иногда может быть ошибки. Мы человеки. Только Иисус не мог ошибаться. Поэтому мы слышим, принимаем, проходит время, мы советуемся со старейшинами церкви. Мы советуемся с пастором, чтобы они помогли нам, как жить с этими откровениями. Это нормально. Пророческие слова не выше учения. А вот тут я приземлю некоторые. Учение библейское, проверенное Духом Святым, который звучит из уст пастора или проповедника, если они научены Богом, выше, чем всякое пророчество и видение. Алло? Эти вещи, они дополнительные. Поэтому Библия называется вернейшее пророчество. Но и дополнительные мы не должны игнорировать. Поэтому все это в совокупе мы должны использовать. Но мы должны знать, как использовать. Но иногда люди начинают путать. Если человек движется, Бог использует такие яркие сверхъестественные вещи, да, мы начинаем менять их местами. Ну, как я уже шутил в начале. Наверное, пастор должен был он, а не ты, Григорий. Потому что он больше видит. Не от этого зависит. Дары служения, я скажу, апостол, пророк, евангелист, пастор, учитель, да, пятигранные дары служения. Это одно измерение. Эти люди являются даром Господа церкви. Ваш пастор с женой, это Бог работает над их судьбой и дал вам как дар. То есть они сами являются даром. Им не обязательно видеть видение.
Они уже есть, это написано в Библии, они уже есть дар вам от Бога. Это измерение служения. Поэтому Бог даже ограничил специально только 5, много слишком будет. 5. Когда у вас есть учитель в церкви, это учитель, это помазанный учитель, это дар, это сам человек, это дар Иисуса вам. Когда у вас есть пророк, это дар Иисуса нам. Но есть меньшее измерение. Это дары Духа Святого. Это то, что мы перечисляем Коринфянам, 12 стих. Там написано, 12 главу. Дар пророчества, дар словознания, дар того, дар другого. Это дары Духа Святого, как вспомогательные дары. Именно в служении друг другу. Поэтому написано, служите друг другу тем даром, который вы получили. Но эти служения друг другу в дарах подчиняются выше служения, которое есть пятигранное служение. Люди путают. Если другой начал видеть видение постоянно, он не может быть, что из-за этих даров Духа Святого, что теперь надо сделать его, да, пастором или евангелистом, чтобы он стал действовать в даре, как называется, дары служения. Нет, это путаница. Дары служения, вы заметите, есть епископа или такие люди, которые Бог дал церкви. Это мощные люди в вере. Они путь прошли, в тюрьмах сидели. Они работали в духе, промаливали, чтобы мы с вами имели такие дома. Вы не знаете, что было 100 лет, 200 лет тому назад на этой земле. Я чуть-чуть знал. Такие люди, нам надо шапку снимать перед ними. Иначе этой евангельской церкви не были бы по России. Я больше 30 лет здесь, поэтому я изучал эти вещи. Я знаю, откуда все это начиналось. Чуть-чуть. Старейшины мне рассказывали. Епископа я спрашивал. Их родители порой в тюрьмах сидели, чтобы идти, братья и сестры сидели в этом доме. И Бог берет таких людей, дает вам, потому что это наследие, слезы и молитвы, которые были там. И говорит, теперь, благодаря приходу на вас, иди и служи им, собирай и паси. А потом я прихожу с дарами. Я начал, так говорит Господь, пастор, уходи в сторону. Вы что? Господь может убить меня? Ты что? Ты знаешь, откуда эти люди? Ты знаешь, какие слезы были у предков? Это называется дары служения. Вы хотите меня еще слышать? Лучше не надо. То я все порву. Это не мое учение, это библейское учение, это учение наших старших. Я тоже учусь у людей. Поэтому будьте аккуратными. Но не настолько аккуратно, чтобы не действовать. Нет, мы должны действовать. Если чем более Бог обогащает нас дарами, надо этим пользоваться. Но надо пользоваться с умом. Не только в конфузе. С умом. Надо думать, что происходит, как это воспринимать, как быть с этим. Не смешайте людей или дарование. Дары Духа не являются дары служения. Дары служения важнее, чем дары Духа. Вы видите, некоторые церкви, у которых есть пасторы, которые учат церкви, промаливают их, кто-то. Вы там, некоторые церкви, я видел где-то, там не проявляется никакого дара. Никто не пророчит, никто не исцеляет больных. Но они все идут к Богу. И благополучно. Дары служения намного важнее. Ну, конечно же, хорошо, когда есть еще дары Духа Святого. Аминь. Хорошо, когда есть пророчество. И последнее местописание на сейчас. 1 Фессалоникийцам. Я знаю, что вы Библию не открываете. Давайте я открою за вас. 1 Фессалоникийцам. 5 глава. Там написано. С 17 стиха. Непрестанно молитесь. Аминь. За все благодарите Господа. За все. Ибо такова о вас воля Божия во Христе Иисусе. Аминь. Духа не угашайте, Духа Святого. Пророчество не уничижайте, но все испытывайте. Хорошего держитесь. Если Павел так говорит, значит, у него был опыт, что иногда люди могут угашать Духа Святого. Иногда некая крайность. Когда Бог начинает использовать людей в церкви в связи с дарами Духа Святого, иногда есть, наоборот, другая крайность. Таких людей ни во что не ставят. Им запрещают повсюду. И критикуют. Всегда говорят, что они одержимы.
и Дух Святой, если за этим стоял Дух Святой, если за этим стоял Дух Святой, тогда что происходит с Духом Святым? Мы таким образом угошаем Духа Святого. Почему? Потому что мы уничижаем пророчество. Мы уничижаем проявление Духа. Мы уничижаем. Это еще одна крайность. С одной стороны, мы начинаем как бы превозносить правая крайность. А с левой стороны, левая крайность, мы начинаем уничижать. И то не должно быть, и другое тоже не должно быть. Мы не должны уничижать. Что мы должны делать? Все испытывать. Все испытывать. И если мы находим там хорошее, что значит хорошее? Хорошее в Библии, в данном контексте, не значит то, что тебе не нравится. Не всегда. Знаете, Бог иногда говорит нам вещь, которая нам может не нравиться. Иногда бывает такое. Мне не верите? Бог сказал Моисею, настало время, иди вывези мой народ из Египта. Моисей сказал, ура, мне не нравится, я пойду туда. Он сказал, Господи, нет, ты ошибся адресом. Не можешь? Я? Нет. Гедеон, когда амаликитяне наезжали и съедали их продукты, он прятался в подвале. Кукуруза он там делал. Ангел пришел, о, муж сильный, иди, я, не может быть такого. То есть не всегда Бог может говорить или призвать к тому, что сразу тебе не нравится. Иногда так, а иногда нет. На то он не Бог. Поэтому он говорит, хорошее, что надо делать? Держитесь. А как уразуметь, что это хорошее? Когда мы испытываем пророчество. То есть мы размышляем, мы советуемся, мы молимся, мы смотрим на основание Писания, и мы смотрим на обстановку в жизни. И тогда мы говорим, пастор, меня пророчествовали. Я чувствую, в жизни началось. Как ты думаешь? Двигаться в этом направлении или пока-то... Пастор говорит, сейчас время не очень. Да, я знаю, что, наверное, Бог говорил. Но Бог понимает, что мы человеки. Мы должны считаться иногда с условиями. Давай еще помолимся и посмотрим. Если так, тогда ты сделаешь. Вот так работать с пророчествами. Вот так работать с пророчествами. Это всегда принесет благо. Всегда. И вы увидите, как судьбы будут меняться. Иногда одно пророчество достаточно, чтобы человек, судьба и дом его изменились. Но что мы должны делать? Не угошать Духа Святого. Не должны запрещать везде. Считать, что вот они теперь везде видение видят, везде пророк. Теперь все, караул. Дьявол в них вселился. Нет. Конечно, должен быть порядок. Но, между прочим, не угошать Духа Святого и пророчество не уничтожать. Когда Дух Святой угашен, он реагирует на то, что мы уничтожаем пророчество. А чтобы нам уничтожать, нам надо исследовать их. Для людей, которые Бог использует или будет использовать в этом плане, слово «испытать ваше пророчество» должно для вас быть радость с аплодисментами. Как только служитель или лидер домашнего говорит так, ты пророчествовал позавчера, давайте сядем, поиспытаем это пророчество, что там было. Конечно, я не позволяю, чтобы кто-либо, кто попал, испытывали ваше пророчество, не важно, не нужно. Пастор или пасторы, они имеют, как бы, если люди, которые благословены в этом плане, как пресвитеры церкви, да, потому что не все могут как-то чувствовать дух пророчества. Вот. Но преимущественно пасторы. Вот. И другие старейшины, которые в этих вещах уже, много ошибались, Бог много исправили, били их. То есть они знают, что нельзя. Вот. Они могут испытывать. И когда человек действует, да, старейшины говорят, давайте поговорим об этом пророчестве, потому что что-то тут мне не очень нравится. Давайте посмотрим. Человек, который действует, не может сказать, я Бога слышал, кто вы такие, чтобы меня... Ты что? Ты не имеешь права так. Ты сказал, да, я вообще ожидал. Или другими словами, ты можешь сказать так, я позавчера дал пророчество в церкви или некоторым людям. Пастор, может быть, найдем время, чтобы мы поиспытали это, поизучали, что я там натворил. Это нормально. Ты не Христос. Только Христос мог не ошибаться. Поверьте мне. Я покажу вам в Библии такие гиганты Божьи, как пророк Самуил, которые ошибались наяву. Что ты круче Самуил, у которого ни одно слово не оставалось без исполнения? Нет, конечно. Ты можешь быть, будешь круче Самуил. Но к этому надо идти. И пророчество надо испытывать. И для пророков, для пророчествующих, видящих видение, сновидцы, вам должно быть радостно, что взяли за ваше пророчество и изучают на основании Писания и чувствительность старейшин.
Amen. Haleluya. Это нормально. Это нормально. То есть всегда бывают крайности, и да, поможет нам Бог, чтобы эти крайности хотя бы в наше поколение перестали быть. Аминь. Спасибо тебе, Господь.